У меня друг есть кореец, Владислав Пак. У него погоняло Байтерек. А знаешь, почему Байтерек? Он из всех пацанов первый, кто в Астану съездил. Чего там у кого что было, блядь? Давайте, расчехляйте. Я выхожу, короче, и в коридоре, прикинь, 10 Нурсултанов со всех, короче, параллельно. Это кто тут такой? И добрый. Я подбегаю, самому смешно мне. Эй, Лёг, смотри, нос разбил. Мы садимся за стол голые. Пельмени, стол вот такой стеклянный. То есть ты вот так кушаешь, и все видно. Всем общий салам алейкум. Ва-алейкум ассалям. Да, с вами шоу «Пацанская история». Я ее ведущий Шакенти и Манс. Сегодня, на самом деле, легендарный, исторический выпуск. Исторический. Да, и легендарная историческая выпуск. Выпуско, да. Вы чё, блядь? Выпуск, блядь. Нурсултан Жумабеков и Ильяс Джапаров! Как вы говорите? Тайнанам, тайнанам, тучушарам, тайнанам, таранам, таранам, Для таранам. всех, кто скачивал картинки через GPRS, посвящается. Их портит. Ты не понял, да? Ты не помнишь это видео? Тайнанам, тайнанам. Ты не помнишь это видео? Тучушарам, тайнанам. Девушка на шпагате сидит. На шпагате и звук такой. Тайнана, тайнана. Да, не помню, что. Тоже не помню. Ладно. Да, ну, biz de atmayı полностью. Hoş geldin Джиктер. Да, Рахмет. Кто такой Нурсултан Жумабеков? Давай, объясни мне. Ну, я наслышан, конечно. Да. Но я хочу поподробнее. Какой год В плане. принес сюда пацанскую историю? Я думал, за какого года мне спрашивают. Сам какого года? Сам какого года? В каком году ты принес пацанскую Так, это историю? было где-то 2018 конец, по-моему. 2018 год, конец. Пацан, Нурсултан Жумабеков, приходит Салем и говорит: короче, пацаны, Шако, кстати, Я идеально так выглядел. Ну да, он же образ. Очень хорошо пародирует. Хорош. Есть, говорит, идея, говорит, давайте снимем сериал про пацанов, говорит, пацанская история. Показал сценарий, Дархан с Пуатом такие: слушай, прикольно. Это вот первый сериал, там было два запуска сериала, Chicken the Stories и пацанская история. И он говорит: давайте сериал снимем. Я уже здесь рассказывал на подкасте. Он все утверждает, все, делай пилотку. Говорит. Он снимает пилотку, и в пилотке снимается пацаны Сирин Хайратовны. Какими бы ни были эти два типка, и что бы они ни натворили, они всегда останутся моими кентами. А пацаны на районе поугорали, похабарили и забыли. Он говорит: пацаны крутые, говорит, ну что-то не подходит. Говорит, я же, нужно второй пул делать, кастинг. Позвали меня, Илёку и Эльтереса. Мы садимся наверх там, читаем. Читаем, а Нус так сидит, за нами наблюдает. На читке еще наблюдает, так стоит. Да, по-моему, они. Или что, или нет. И 2019 год Да, первая серия вышла. В октябре, в ноябре. мы сняли летом, да, по-моему, первые серии. Да, осенью вышла. в Это октябре. была первая серия, когда вот мы с ним в магазине сосались. Сосались? Да, Просто да. сосались. Ну, там серия была. Нет, там камер не было, так просто. Мы между собой предложили режиссеру, он говорит, не очень, ну ладно. Ты чё, охуел, что ли? Ты чё творишь, нахуй, пидор, блядь? И вот так вот мы, появилась вообще канал, появился пацанская история, появилась в целом такая вот эпоха пацанской истории, я уже можно Ничего себе. назвать. Основатели, да, короче? Основатель пацанской истории, вот этот человек, который... Вот он виноват, короче, если что. Да. Мы сейчас с Нурсом прикалываемся. Это 2018 год же, это как раз в то время, когда Салем только начал запускать проекты. И тогда, грубо говоря, тех паспортов, которые сейчас, сдача, прием, питчинг, как такового не было. И сейчас мы угораем то, что кто сейчас примет логлайн, где написано «3 кента на районе двигаются». Да. Ну, нереально. Кто примет? Никак. Не, ну там просто, видишь, какая тема была. Там не было такого, как, допустим, как сейчас ты приходишь с идеей, да, там паспорт, у меня есть идея, вот там про этот сериал, а у меня было как, я, короче, написал литературные рассказы, 5-6 историй из своей жизни. Как о Генри, да? Ну, типа,
И дал пацанам почитать. И пацаны, когда уже прочли, типа, грубо говоря, каждую серию, и они по самой истории такие: о, прикольно, давай запускать. А так, мне кажется, никто бы не запустил, реально, типа, 3 пацана, 2005 Три год. кента, да, на районе двигаются. Как вообще началось? Чуть-чуть по-другому ты рассказал. Ну, сори. Там Ну, он было- всегда так делает. У меня уже своя тема. И про образы он так тоже рассказывает. И вообще, Потом же минут, ты же вон рад добрался. А что за прикол образы? Знаешь, что за прикол? И, короче, как было, типа, я тогда учился в Жургеновке на 4 курсе, и у нас был предмет сценарное мастерство. И нас там учили не как, типа, пиши сценарий, придумывай, а нам говорили: напиши мемуары истории жизни. Я просто написал, типа, там, пару историй жизни, там, как мы кафешку кинули, там, как там гопнули там одного музыканта и так далее. И преподавателю это зашло, он говорит: давай пиши еще, издадим книгу, пацанские истории. Ну или Вот посадим, такая да? была изначально, короче, такая мысль. А, это там, в академии Да, я учился зародилась вот да, эта на ваша 4-м, идея. на 3-м или 4-м курсе, короче, я написал. Какие года примерно? Это вот 2018 год как раз. А, да? Да. А, И получилось так, что я написал, там было как сразу же и косяк, и трава, короче, и мат, и все было там. И я написал все это и думал, короче, куда это как продвинуть. Я показывал там каким-то продюсерам, и все говорили, типа, это не формат, это не кино, на телек это не пройдет. В принципе, все интересно, но как бы некуда это девать. И через какое-то время у меня вот есть Кент Жаник, мы тоже одногруппник. Я ему просто давал пацанам почитать эти пацанские истории. Просто так на телефон скидывал, и он мне в один день звонит, говорит: короче, говорит, такая тема, говорит, открыл сейчас Салем. Им понравилось, я им дал почитать, давай, короче, придем. Я А, как-то- нифига. Я А такой, ты как-то, с Жаником приходил на площадку хоть раз? я не знакомил? помню, я не помню, брат. Я вот тебя знакомил как-то. Да? Ну это вот этот толчок условно сделал он, да? Да, Бля, да, красавчик, да. Жаник, Жаник, Рахмет, брат от братан. души. Вот, и как бы я пришел на встречу, как раз это был Куат, Макс Муромин, Дарха Акл, это вот был продюсер. И вот с этого все и началось на самом деле. Пилот, там, 3 серии и так далее. Для меня это был дебют и как сценариста, и как режиссера. Вообще до этого я никогда ничего не снимал, никогда ничего не писал за бабки, грубо говоря. Вообще ты закончил на режиссера, да? Учился, но я не закончил. А, не закончил. Я уже, У короче, кого? как... А? У кого учился? Я учился у разных мастеров. У меня в тот момент был мастер Дамир Манабай. Ой, классно. Да. Ты же еще в Москве учился. Да, в Москве учился, в Митро Останкино. Там был у меня мастер Меньшов, который «Москва слезам не верит» снимал. А, да ты что? Да. Чего глыбы вы все? Да, базара нет, классно, супер, вообще кайф. Формат такой, что мы рассказываем пацанские истории. Каждый из нас там что-то вспоминает и так далее и тому подобное. Я расскажу такой вот, знаешь, не пацанскую историю, а съемки пацанской истории. Я извиняюсь за тавтологию. Это происходило так. Вот мы запускаем какую-нибудь сцену, стартуем, там, репетируем что-то. Фильм. Сериал еще. Сериал, Сериал езде. Мы начинаем, так вот, просто мы стоим, там, пока выставляется туда-сюда. И оргобзе, ва-ха-ха. И начинаемся, я говорю, он говорит: бля, вот такая тема есть. Я говорю: у меня на районе примерно такая тема. Куча, бля, ва-ха-ха. И Леха Шахат: это хуйня, пацаны. Бля, такая тема. Бля, и мы орем, короче. И такой, муж такой стоит: а давайте так и сделаем, нахуй. В смысле? Вот это, которое ты сказал, оттуда возьмем часть, примерно это так сделаем, перевернем. И вот в первых 2-3 сериях мы вот так вот притирались и понимали друг друга. И уже пошла такая тема, что муж такой приходил: бля, такая сцена. В жизни, что там, у кого что было, блядь. Давайте, расчехляйте. И мы начинали уже топить на такую волну, короче, рассказывать, разгоняли постоянно. Но мне кажется, вот это и сработало, то, что мы, в принципе, такие все районовские, грубо говоря, и вот одного возраста, там, и Шако 91, я 92, Илюк 93, и каждый районовский, каждый по-своему, поэтому на одном вайбе нам Видишь, как-то легко было работать. органично же еще, понимаешь? Да, и вот тот проходил текст, через те это. сцены, которые там были, в принципе, были каждому знакомы из нас. Не надо было ничего объяснять. Ну, классно. И ты типа знаешь, вы и так думали. С Илёкой часто разговаривали. Бля, вот, ну никто не сыграет пацана, если он, блядь, не районовский пацан. Ну, Вот, по-любому. ну, типа, знаешь, бывает, ну вот, я не спорю, там, бывают талантливые актеры. Но если он это не прохавал, эту жизнь, Да, то это, будет. Вы все не готовы! Вот это вот, кстати, было, типа, основным критерием на кастинге, типа, вот мы в каких-то выбираем актеров, и можно сказать, типа, не, он не пацан, короче, он не районский. И вот так мы убирали людей. Ты же так кастинг проводил, он пацаны заходят, он говорит: что, сука, если что говорят, он берет. Чё нахуй? Да, с района, значит. Ничего, а чё? Так, запишите. Села баба на плечо, не вырос. Села баба на плечо. Я молодой.
Ну что, пацаны, пришло время расчехлять. Я на самом деле здесь надеюсь сильно на Нурса. Нурс у нас он историю очень много знает. Я, наоборот, на тебя надеялся. Я просто, честно, вот все мои лучшие, грубо говоря, пацанские истории, которые со мной происходили, они в сериале, они в фильме. Я просто все туда, как можно было, запихал. Влил прям, да, получается? Да, вот у нас там серия есть про Рио, там у них реально Вот Ренат. это был реальный, короче, компьютерный клуб в Астане. По-моему, до Составные же, да? Нет, я местный, я просто там работал 9 лет. Там, короче, был компьютерный клуб, вот, знаешь, на Республике, как ЕСИ, где вот телефоны продают. Ну. И вот там был, короче, компьютерный клуб Рио, и вот 10-я школа, где я учился. И там реально были вот хозяин два, Ренат и Олег. И вот мы даже, вот здесь мы снимали, по-моему, 7-я серия, вот Рио, и вот прямо по памяти, короче, жесть, мы вот прям строили вот эти все декорации. А там заходишь, короче, и компы есть, и бильярд. катраны, и бильярд, и ломбард, и там, короче, ставки, там, короче, собирались такие самые темные элементы, знаешь, всего города. Персонажи, короче. Да. Классно же. И он просто подгонял их вот так вот. Актеров подгонял под свои мысли, короче. Кайф. Солади. Лёка, что-то я тебя не узнаю, брат. Брат, у меня Давай. история нет, я пытаюсь вспомнить. У меня Вы- есть одна вы история, но вообще она связана с смотрели, да, кастингом. вот там? Я, брат, нет, я в ТикТоке видел кусочек. Вообще полный да. подкаст не Нет, смотрели? не смотрели? Да? Шоу не смотрели, да? Нет. Шоу. Это шоу, ребят. Это шоу, где Бребермздук хоть Мздашамс, короче, Да, по да. полной, короче. Да, все, что, блядь, знаешь, это такой вот Чисто немножко пацанский. даже психологический, психотерапевтический сеанс. Психотерапевтический. Человек рассказывает здесь, И- оставил здесь свою, Да. просто такой, Короче, грязь свою здесь. Урок йоги его, короче, Да. оставил всё, и вышел с Вышел, такой, всё, с легкой забыл. душой, короче. Здесь Посмотрели 100 тысяч человек, 300 тысяч, миллион человек посмотрели, знают они, и все. Только ты и вот подписчики, и все. Ну это по-своему, короче, знаешь, ломать себя по-своему, понимаешь? Ну, бывает же там, человек комплексует где-то что-то, оно много. Ломаешь себя, чтобы, ну, комплексы свои, Да, по-своему, да? Такой. Выкручиваешь. Да. Я так ломал себя. Жопу Короче, показывал, у меня есть- пердел. Серьезно говорю? Только что, кстати, если не видели. У меня есть одна история, но она, это, короче, чуть-чуть Нурсултан Джумабеков плохой там в этой истории. Я понял, да. Ты понял, что за история? Да. Хотите, Про расскажу? съемки? На съемках. На съемках Про Ментатова? пацанской истории. Да. Ты знаешь, Давай, расскажи. можно рассказ такой? Да, конечно, брат. Тебе расскажу, брат, потому что тебя не было на съемках. Да-да-да. Мы снимали пацанские истории. Мы только что просто чуть-чуть уже дали этой истории ему начало. А, да? Он сказал, подождите, расскажем в этом. И вот да. Расскажи. Короче, история какая? 2000... Какой год фильм снимали? 2021 снимали, в 22 вышел. 21 год мы уехали в Хурдай снимать туда. А ты же знаешь, Хурдай, когда съемки уезжаешь, ты машинами уезжаешь туда-сюда, и ты ждешь, то есть, когда съемки закончатся, тогда возвращаешься все вместе. Мы приезжаем туда, была сцена, где я якобы на Курино еду, нас менты останавливают, помнишь этот весь момент? И играют два агашки. Один с Кыргызстана агашка, один с Казахстана, насколько я помню. И приходит Нурс, а Нурс там запаренный всегда режиссер, просто в трейлер заходит, что там, давайте порепетируем, давайте. И садятся два мента, играют, которые актеры. Нурс говорит, давайте все по тексту. И тот начинает играть один, и второй. А Нурс не умеет эмоции скрывать. Тот начинает играть, и Нурс такой... Он все вдохнул. Вот это девочность. Да, он не умеет еще. Он так просто, тот вот так играет, играет просто что-то, допустим, любые слова говорит, и он так смотрит так. Что там? Вот так он делает так. И вот отворачивается просто от человека. И тот, плывет дядька, короче. Давайте я сейчас может по-другому что-то сыграю. Давайте. И мы с Шако стоит, добрую душу включил. Не, нормально. Нормально матч, получится. Бутерброды хавают. Стоит, Холодно, пытается пиздец. еще раз Агашка репетирует, мутит, стоит. Еще раз Нурс прямо дышит, короче. Мы пытаемся, Нурс говорит, ушел, курить стоит. Мы пытаемся, Эльтер, я и Шако пытаемся Агашку поддержать, по-пацански чисто. Ага, нормально, сейчас вот так сделайте, все нормально будет, все нормально. Почему-то он меня выбрал, открывает трейлер. И Люка, можете, да? Я говорю, да. Нурс, что там, говорю? Короче, менять надо Агашку. Я говорю, братан, с Хурдая приехал, сейчас как, туда, не, надо менять. Я говорю, я не буду, говорит, сам скажи. Сабира! И ушел. Кастингу сказал и ушел. А кастинг, они же, чаще всего бездушные, извините, пожалуйста, кастинг-директора. И она просто так... Бездушный. Там напряжение такое, она просто заходит, а можно вас? Сабира же такая, она такая, знаешь, нежная девочка такая вышла. Можно вас? Выходит из трейлера.
Вот минуты 3-4 проходят, уже дышит дядька. Он в 7 утра туда приехал. Он в 7 утра, Время 11 2 часа ночи. 2 часа ночи уже. Ё-моё. Он сидит и он стоит такой. И пауза такая, и мы вроде поддержать хотим, и против него не хотим идти. Да ладно, это же кино, все нормально. Бывает, и он такой сидит, да не, блин, говорит, неудобно, хотел с вами сняться. А что ты понял, до этого он залетел с камеры. Илья. Разогрев такой, да, короче. И он стоит такой, ну вот так, и он переодевается злой. Я понимаю, блин, мне так стыдно, знаешь, хотя я ни при чем. Думаю, ладно, мы пошли, там несколько сцен отбабахали, возвращаемся, он вот так лежит. Не видно, не видно? Он вот так лежит, вот так лежит, я подхожу к нему, я думаю, глаза закрыты, он вот так лежит. Просто он лежит и переживает, понимаешь? Лежит вот такой, Неловко смотрит. же. Да. Я говорю, ага, да нет, ладно, что ты, блин. И прошло где-то еще плюс 7 часов, он сидел, ждал. Мы садимся в машину, а у нас развозка, я и Терес Шако в одной машине ездил. И его к нам посадили. И прикинь, братан, просто чувак, он приехал, сколько часов отсидел, хотел в любимом сериале сняться, в фильме, не получилось, он садится в машину, и водитель у него поворачивается, это кто тут такой? Ты кто такой, говорит? И он говорит, мы говорим, я ему говорю, первый, говорю, дядя Юра, да, или как? Дядя Юра, говорю, ну по пути там что-то отвезем. Нет, я не буду везти никого. Вот Массовку нести не буду. И он такой стоит и такой говорит, и здесь я не нужен. Бля, на душе. Херово. И здесь он включается, говорит, дядя Юра, отвези меня. И давай с мужиком, взрослым мужиком, неправильно ты что поругался? В конце я заходит. Я Сагандон. Да. Ну да, Сол сен үшін аға, субординация деген білмейсің ғой. аға, вы ни при чем, это нормально, неопытный режиссер чуть не разбирается. Да, я от всей души извиняюсь, мне правда до сих пор неудобно. Я помнишь, как мы накурились и бледного Короче, история вообще кайф. Не, ну как бы надо с пониманием отнестись, это кино, да. Вот эту историю, кстати, Шако рассказал, она была из его жизни, да, ты помнишь? Который назад на заднее сиденье сел. Да. Я на нее реально ставил, и мне казалось, что вот бомбовая сцена, и никак ее не мог испортить какой-то один человек, понимаешь? Типа, а так... Да, механизм должен был сработать, каждая гайка. Не, ну да. По-любому. Органично болу керек, ана ойнау керек, ана жерде, понимаешь? Пацаны, давайте разгонимся. Там, на самом деле, там багаж жатыр ғой, екеуінде. Мен байқап отырмын, иә. Ашылмай жатыр, иә. Люкті ашпай жатыр. Понос болмай жатыр екеуі. Да. Екеуі жай бір Такой был, да, прям. екеуі жай бір-екі боқ тастап қояды, пук-пук еткізіп. Да. Расскажи про вот этот прикол, видели в ТикТоке зашел хорошо, АБ Правда 300, который старый? Ну это, Порвал, да. Мы здесь Кстати, тоже да. снимали его. А, да? Вот хорошо зашел он в ТикТоке. ну это же было, как сказать, это вот городские, как сказать, районовские легенды. Абая, правда, 300. Это же все помнят же, помните? Да, Прикол да. везде же был, АБ Правда 300. Сынок, ты что, накурился? Или вот эта история была с молоканкой, когда он говорит, сынок, я сейчас выплыву, я тебе пизды дам. Тоже, типа, это вот на районе все гуляло. Даже ничего придумывать не надо было. Брат, у меня такая тема была. Как-то раз на районе покурили. Я захожу домой, дома темнота. Пиздец, темнота, короче. А меня нормально так кроет, короче, есть же. И я такой стою, ма, что делать, короче. И такой в свою комнату иду и поворачиваюсь, а в зале какое-то яркое свечение идет. Я не понял, но. Такой голову такой раз закидываю, там свет горит, а телевизор горит. Я так к телевизору подошел, с кресла взял подушку, так бросил подушку. И вот так лег на пол. И так телевизор смотрю. Вот так телевизор смотрю. Меня кроет нормально так, я же. Так телевизор смотрю. Оказывается, в Магнуме лежу. Да, нет. Я такой, лежу. отделе, бля, лежу. И что-то неинтересно стало. Я такой, встал, бля. А у нас там перед телевизором пульт всегда стоял. Тут пульта нету. Где пульт, блядь? И похуй. Телевизор так с вилки вытащил и ушел. Мама с папой на диване в ахуе, блядь. Они телевизор смотрели, я даже их не увидел. А диван чуть дальше стоит. Прикинь, мама телевизор смотрит, сын заходит, так, просто раз поглянул, бог дернул и ушел, блядь. И мама, условно, мама такая, маған не болған? Шаршап тұрған шығар. Шаршап тұрған шығар. Ондай да бір история бар еді ғой, тоже. Накурился кто-то. Үйіне келеді, короче. Ну там, оказывается, гости, кто-то сидел. А она, короче, жесткая. Кетіп қойған ғой, короче. Гости сидят, ешкіммен амандаспай кеп, свет өшіп кеткен. Білесің ба? Да. Вот тоже в сериал, короче, была сцена там, реально тоже жизнь. Вот это Рио, который компьютерный клуб, мы там с пацанами постоянно зависаем. Ну, в то же время тоже покуривали мы, короче.
покурили, короче, сидим и катаем, короче, в контру. Мэншн, видишь, карту Ну-ну. все знают, Мэншн. И, короче, я катаю, и рядом Кен сидит. И вот Мэншн, короче, он поднимается вот на второй этаж, вот так по лестнице, идет, короче, к окну, в окно залазит, видишь, и башует прям на экран, прикинь. Это он подумал, что он, короче, в окне по привычке башанул. Он подумал, что он в жизни вот так вот вышел тогда. Да. Ты же рассказывал об этом. Или, да, прикол, такие моменты, типа, в Астане, прикинь, там, минус 30, мы сидим на улице, жестоко покурили, пацанчик, говорит, бля, камры заебали, говорит, нахуй, жизнь там, минус 30 в Астане зимой, в декабре, блядь. Ты что в КВН, что у тебя было? Да офигеть. В КВН, да. Расскажи про Машонку. А, Я обожаю эту историю. короче, мы КВН играли много лет, сколько, около 10 лет я играл в КВН. Мы прям серьезно играли в КВН. Там в России ездили, каждый сочинский фестиваль, то есть пытались, искренне хотели стать чемпионами. Ну, в Казахстане выиграли все, а потом туда, короче, пытались. Ну, там не получалось. Там, чтобы выиграть, надо, короче, на 3 головы выше быть. То есть ни одной недостаточно. Сложно было. Но не суть. И мы приехали в Сочи, горький город, где Олимпиада проходила же. Приехали, да, все красиво тут. А у нас в команде Анчик. Он отросткий пацан, орша, короче, ну, тяжело ему немного. Ну смешной. Очень смешной. Вот он недавно говорит, бізге, брат, срочно хороший, опытный, целомудренный оператор керек. Целомудренный, не знает, что такое. Он просто мы вот так стоим. И к нам в гости, и так получается, постоянно бухаем же тогда, приходят команды разные в гости, и команда с Москвы пришла. А он такой, знаешь, отросткий пацан, добрый очень, очень добрый, знаешь, такой, он такой возраст уважает, ты же такой воспитанный пацан. И вот так сидят с России команды, тебя как зовут? Он говорит, Паша, Пашенька, все, Пашенька. Так, пиво будешь, Пашенька? Давай, пиво налей. Тебя как зовут? Он говорит, Маша, Машонка, давай, пиво будешь, Машонка? И он весь вечер ее Машонка называет, прикинь. Мы сидим, я ему еще не говорю специально. Я сижу. Машонка деп там. Короче, 3 часа они сидели, 3 часа он ее Машонкой называл. Она не могла понять, но потом они в середине не поняли, что он, короче, этот. Потом они ушли, я ему говорю, Машонка, блядь, манил. Он говорит, не, я говорю, вот эта тема. Он говорит, бля. А он такой воспитанный, короче, понял. Это ладно, еще с ним история была. Машонка. Машонка, пиво будешь, Машонка? Машонка, давай. Машенька деген сөз. Он думал, Машенька это, Машонка. Он не знает же Машонка. И он тоже один раз ведем мы мероприятие закрыто ведем очень дорого. Да. Ведем мероприятие одно такое, прям серьезное, там, прокуратура, все дела, и мы с ним, он казахша, мен орысша. Идем туда-сюда, я в один момент подхожу к диджею, говорю, Анчик, говорю, скажи, пусть бокалы поднимут, пока я пойду диджею скажу, что за конкурс будем играть. Он говорит, все хорошо. А я обычно говорю, уважаемые друзья, да, прозвучали поздравительные слова, давайте им дружно поднимем бокалы, что все чокнулись, будем продолжать. И он говорит, ага, қалай, все чпокнулись ба, идет, прикинь. А там, я понимаю сейчас, и он идет только вот так в микрофон, я вот так ему за руку. Фу, дамы и господа, подняли бокалы, резко успел, короче. И такие истории с Анчиком, да, хренало. Чпокнулись. Жіберу керек не болатын ше. Тоже один раз он мне говорит, я, говорит, все, был шештім, брат. Эрик салам, дейді. Эрикс? Я говорю, Эрик салам, Эрикс. Я говорю, не, Эрик, Ксерокс пойдем? Нет, Эрикс. Я говорю, Соня Эриксон, телефон. Эрикс 300, дейді. Я говорю, да, Эрикс. Эрикс 300. Я думаю, а что за Эрикс? Еще. Деревня, деdim. Анчик. И знаешь, дело в том, что ему не нужно как-то стараться рассмешить. Ему нужно просто быть собой. От природы он, да. Природно он ходит такой, же. Не, про Анчика очень много историй. Но у нас есть Кеша, персонаж. Ой, Мы Кеш. снимали «Пацанский кипиш», братан, фильм. Ты, не знаю, может, смотрел, не смотрел «Пацанский кипиш»? Кстати, Вот Нурс это режиссировал. вот оттуда я сегодня выходил. Да. И у меня там персонаж, его зовут Кишон. Это реально мой друг. Его зовут Кишон. Кишон. Реально, Хуанушко, Кеша, Кишон. И мы с него полностью срисовали образ. Но он очень шебутной пацан. Короче, у него 2 истории было такие, но я короткую одну расскажу. У всех же есть друг, который аллергия, и он постоянно с этой хренью ходит. Да. Ну я это. Да, это же надоедает, когда ты сам не пользуешься. Он рядом постоянно, еще репетиция. Говорит. И все, мы выезжаем в Астану на игру, на финал. Все, заходим в поезд, а он со мной в купе. И... Я говорю, заебан, говорю, сука, блядь, убери эту хуйню, выкини уже, все, говорю. Не, братан, на. И он в один момент в туалет уходит. Зависимость, да? Да, зависимость, он уже пшикается, он в туалет уходит, я такой, заебал, беру его этот нафазолин или нафтизин, как выливаю. Макси-чай, есть же вот этот, который обычный, зеленый. Макси-чай херачу, нафазолин ставлю, я обратно.
И он всю неделю Макси чаймен. Открывала? Да, я ему еще говорю, что, помогай? это психосоматика, да? Да, это уже Потом в психологически. конце я ему говорю, ты долбоеб, ты в курсе, я тебе Макси чай туда залил? Он говорит, бля, сука, я думаю, что липко? Ya adam iskemiyor mu? İyisi geliyor. А он же забитый нос у него, он же не чувствует. И он фигачит Макси чай. Вот пиво еще хуже становится. Не, Кишон это такой человек, типа, знаешь, когда вот у Илёки было «Нормально общайтесь», там вот есть блок, типа, когда вот, знаешь, типа, фразы на похоронах, тупые фразы на похоронах. Алло, да, что ты где, на похоронах? А потом что будешь делать ты, концертов? Потом давай, бля, сходим, бля, кальян покурим, да. Алло, брат, что мутишь? Брат, ничего, мне на поминках. А ничего, да, если подъеду. Вот я помню, ты же выступал стендап, у тебя говорят, у тебя есть конченый друг, вот он вот тварь, да, вот мразь. Вот так, говорит, один хуй с ним общаешься, вот это вот Кишон, у каждого есть свой Кишон. Не, ну Кишон не мразь. И что он сказал? А, шучу. Брат, ты не мразь, ты не мразь. Короче, мы должны, да, историю рассказать? Ну, конечно, вы же гости. Я так пытаюсь вспомнить что-нибудь. Блин, у меня есть, ну там все такое грязное, блин. Братан, в этом и суть. Давай, расскажи, отпусти, расскажи все. Хотите, да? Такая. Я сейчас... Просим. Короче, у меня есть одна Просим, история, просим. я нигде ее не рассказывал. Ну, она чуть стыдно за нее, но это, в принципе, нам было по 19-20 лет. Это получилось, сколько, 12 лет прошло, да, 11-12 лет назад. Короче, история какая. Мы... 2013 год, 11 лет назад. 2013 год, 1/8 Среднеазиатской лиги, тогда Масляков, помнишь, вел, когда в Астане, туда-сюда. Серьезная игра, прям, ответственная. Мы приезжаем в Астану. У нас в команде тогда 4 человека. Я, Данияр Хизметов, Хуанаш Уразиманов и Данияр Султанбаев. Вот просто, ну ты не знаешь, наверное, ребят, пацаны знают. Данияр Султанбаев. И так получилось, что у нас диджей, который все время наш звукачит, топер, он не смог поехать. А он всегда с нами, он то есть материал знает. И мы взяли пацана с другого отделения, с английского отделения, с нашего университета. Потому что он где-то на межфакультетском КВН, ну, более-менее топерил. Мы такие, ладно, вариант нет, поехали с нами. Поехали. Он очень худой, прям вот сильно худой. А в КВН команда, мы всегда команда, то есть мы должны гнобить всех других. То есть кто-то приходит, гнобешь, кто-то приходит, он пришел, он зашел худой, все сразу. Квадрат называется. Все уже, сушеный Шварценеггер погонял, кит того сразу. Сушеный Шварценеггер. Над ним прикол, блядь, ты вообще хав. И вот так, короче, все, в поезде, еще в купе едем, прикол над ним. Он терпит. Ладно, приезжаем в Астану. Он раньше с КВНчиками не сталкивался. А он типа работал, но на межфакультетском КВН. Большой КВН он не играл, типа. А там все же волки, ты же знаешь, там вообще Глыбы, ошибаться да? нельзя. Ошибка. Гнобешь. Гнобешь на всю жизнь, короче. И все, и получается мы в Астану приезжаем, в квартиру заселяемся. И прикалываемся над ним, прикалываемся. Я подхожу к пацанам, говорю, представь, нас 5 еще. С нами пацан, который нас встречал, Оскар. Он юношный КВНчик. Вот даже КВНчик-то встречают, типа, поехали, я его заселю, мы вместе с ним в квартиру заходим. Получается, нас 4, наш диджей и вот Оскарик. Все, заходим, я говорю, пацаны, блин, уже не смешно, давайте дальше что-нибудь разовьем прикол. Он говорит, давай, как? Я говорю, давай все догола разденемся, как будто у нас так принято. Пацаны говорят, давай. И ты представь, ты первый день в команде, брат. В квартире ходишь, и все голые ходят. Мы все, полностью, мы ходим, так ходим. И вот Кеша, вот он сидит вот так, он сейчас пацан, он такой скромный, он такой, не знаю, что делать, взял ноутбук и типа фифу играет. Вот так сидит, и Киш, он к нему, бит его, брат. Что там, родной? Голый полностью. Что там, брат, фифа, да, этот, Манчестер, да, давай, да, вот так, и специально. Ну, поворачиваюсь налево, Хизма бит на подоконнике, на по телефону разговаривает. Бля, истерика внутри, представь себе, у нас, я сижу, я не могу, я вот так, не знаю, что делать. И в этот момент Оскарик на кухне пельмени варит. В фартуке, но голый. Он стоит, варит. Пацаны, хавать! Брат, дальше истерика. Мы садимся за стол голые. Пельмени, стол вот такой стеклянный. Стеклянный стол и пельмени. То есть ты вот так кушаешь, и все видно. Кушать. И он такой вот так раз такой сел, такой раз, одну пельмешку съел. Он в одежде до сих пор. Да, все голову он один в одежде. Как будто явно в гости зашел, понимаешь. Стоит такой, одну пельмешку съел такой, вторую скушал такой. Я, в принципе, кушать не хочу. Я говорю, пойду там посижу, подготовлюсь туда-сюда. Он уходит, мы такие, истерика, понимаешь, все. Я говорю, надо дальше развивать. Еще, пик нужно найти. Говорю, все, пацаны, погнали сейчас, на него нападаем голыми. Ну, шок, чтобы у него был, короче. Я говорю, все, давай, захожу в спальню, к батарее подхожу. Не забывайте, что все голые. Пацаны, вот такие, КВНчики. И вот так подхожу к батарее, говорю,
Брат, говорю, иди сюда, пожалуйста. Я говорю, что-то она протекает, что ли? Я не могу понять. Он такой, что? Я говорю, иди сюда, помоги, что-то я не могу протекать, что ли? Он такой подходит к этой батарее. Я говорю, вот, что-то течет здесь, посмотри снизу, он снизу берет. Я вот, наверное, сзади его хватаю. И в кровать. На! Здесь пацаны толпой, голые пацаны залетают, прикинь, и начинают его раздевать. Кто-то так сказать, пацаны, я сам! Да, бещара, ё-моё. Ох, ой, блин. Самое смешное было в конце, уже уезжали со стороны, мы выиграли игру, возвращаемся. Его же до сих пор прикалываются с нами, прикалываются, и в один момент сидим, прикалываемся. А у нас самый жесткий Хизма же всегда, там, Хизма гнобит. Хизма садист, по идее, Да, да? он жесткий. И он в один момент берет просто со второго этажа, знаешь, купешки, так спрыгивает и так встает. Вы меня заебали. Вы что, нахуй, точку прикола нашли, что ли? И прям, знаешь, монолог, этот катарсис, знаешь. Да, запер. Вы меня заебали. Че ты меня звал? Че ты вы меня надоели, бля? Она, что-то. И Хизм так лежит. Обратно залезь, пока пизда не получил. И все, закончился его агрессия. Короче, был получился победа. Бля, Мен де онда отырмын, сразу шешетін едім. Жігіттер язба мен. Бля, на самом деле, и мы так тоже об этом долго думали, рассуждали с Серегой. КВНчик, помимо того, что он отморозок, он должен быть духовистый. Если КВНчик не духовистый, он сломается. Он не КВНчик такой. Он не КВНчик. Не, ну ты имеешь в виду духовистый, в вот ты же говоришь, что я разделся. У тебя в КВН нельзя было, короче, прикол всерьез воспринимать. Ну да. Вот один раз такой сидишь, а что ты мне, почему? Все, ты их Всё, загнал. ты, Надо, да. короче, вот Всё, ты говоришь, ты прикол приколом. крючок-то альнул был. Да. На самом деле, вот и в школьные годы все. У нас такие жесткие же приколы были. Всегда. Я не знаю, как сейчас у пацанов помладше, там, да. Но у нас были жестокие Ну да, у приколы. нас. Да, я только хотел сказать. Да. Да, это, конечно, это очень... Лодочь вот это, помнишь? Коток! Как-то раз у меня одного Потом одноклассника... червяк вот этот. Или в папе Да. кутки мало. А у вас червяк назывался? У Червячок, нас да. верблюд назывался. Верблюд? Да, где аяғын саласың, да, Да. вот на плечи. Да. Екі рет ұстап қалғанбыз сөйтіп мен ше. Прикинь, не в тему, Второй короче. раз уже для себя, ма? Нет, Вдруг апгрейд, да? Как тебе второй раз вот наебали тебя второй раз? не знаю, вот прикинь, тупо просто не в тему, Ты короче. щегол был, наверное, да, еще тогда? Нет, Нет, одноклассники даже же. вот вчера так. Одноклассники же. Тоже прикол стоимыз ғой енді. Что-то не в тему тұрмын да. Брат, мына это хорошо. Уже аяғын ілген кезде, прикинь, ей, деп отқан кезде, короче. Хапай, короче. Вообще жестко поймался. Бля, вот я вот помню, как пацана одного вырубил в школе. Я ему лодочку сделал, и ему так, заебал, ну, энда, сумка вот так вот стоит, жопа вот так вот, бля. Я такой, в момент подошел, разговаривает, еще одноклассник с ним разговаривает, на меня стоял такой, вот так вот делает. Я подсел. И, блядь, чуть ли не вставая, я вот так вот засунул. До сюда, говорит, На локоть. Я такой, куда? Он такой, ага. И упал, блядь. От боли. Да, вот эти, помнишь, еще кирпич был? Латали кирпич? Вот так, в кадык. Кадык, Да. Бля, вот, ну, отморозки же. Жаман, оно ішіне кіріп кетеді ғой Да. вообще. Вообще это опасно, да? Это опасно, Это же вот рассказывают, то, что там в армии же часто такое Да. делают. Оказывается, когда кадык, он вот такой формы, он, оказывается, внутрь заходит. И типа и потом ложкой вот от его выправляет, прикинь? Ложку вот изнутри тебе пытаются кадык, короче. Да, ну нахуй. Такая хрень. То есть, Либо она сама со временем как-то ну, встает. походу, да. Так, это очень опасно. Помнишь, что было? Собачий кайф, вот это. Ты же Да, вырубали. Собачий кайф, да. Да, вот Да, так, падает. вот так вот, да. Вот так И потом вот. вот так вот. Об стенку, короче. История есть про эту тему, кстати. В лагерь, короче, раньше был лагерь и назывался «Юный домостроитель». Это я тоже там был. Это, короче, такой лагерь. Андангашкам называется. Это, короче, вот все вот эти районские долбичи там собираются. Там, чтобы ты понимал, тебе 14 лет, ты вот так с этим, с вожатым кучей стоишь. Короче, вот такая хрень, вот такой лагерь. Вожатый учит курить, я же понял. Короче, мечта детства любого пацана. Пиво будете? Мы же не пили. Ну тогда попробуй. Такая. И мы туда приезжаем, а мы постоянно туда толпой приезжали. Типа там я, там 3 брата, 4 пацана, ну, короче, все вместе приезжали. И мы приезжаем, так получилось, что кто кого-то, это разные эти, как называются, отряды, да? В разные отряды распределили. И ну, Эдельвейс, мы назывались там, «Дружные ребята». «Дружные ребята», так было. Прямо, короче, заходим. И, получается, пацаны знакомимся со всеми. Сразу себя поставить же надо. Я салам алейкум, что-то, она. Познакомились, вроде нормальные все пацаны. Второй, третий день, собачий кайф, знаете, что такое? И многие не знают, оказывается. А мы с районскими, давай, покажем им собачий кайф. Давай. И кент мой, баха, короче, берет. Пойдемте показывать, по очереди у всех. Говорю, давай, первым, пойдем собачий кайф. Он такой,
вот так, либо так же можно сесть, либо, Да, короче, да. а он, короче, стоял, зажимали грудь, короче. Зажимает грудь, первый такой, еще. Второй пошел. Третий, короче. И, ну, более-менее, там же сколько, на 2 секунды отрубаются люди. Да, да. И в один момент два таких пухленьких близнеца были. Два близнеца брата. И близнец подходит один, говорит, давай. Тот говорит, все, давай, короче, давай. Готов, да, готов. И стоит его, держит. Так, дыши. Держи. И тот говорит, я говорю, тот ему говорит, что-то долго, не, он здоровый. Он говорит, давай, отпускай тут. Фух, падает. Все, нормально, вставай. Не встает, прикинь. Ох, Не встает. И вот так он голову поднимает, и второй близнец ему за брата, понял ты? Бах ему, тот падает, и рамс начинается, тот разнимает, в один момент вот этот просыпается, так, видит брата бьют, вот так подбегает, бежит драться. Брат за брата. Шел, да? Да. И вот такой собачка был, да. Бля, вот всякая тема. Я помню, с одуванчиком попался один раз. Говорит, одуванчик берут так, когда он пушный рот? такой. Он говорит, вот спрячь, говорит, я сейчас говорит, достану. Знаешь этот прикол? Как? Одуванчик. Кусочек одуванчика ломает. Говорит, на, спрячь. Я, говорит, сейчас его достану. Да. И он такой, ну там, конечно, районовских пацанов, это актерское мастерство. Вот наебать. Бля. Потолок. Пиздец, сработало же, бля. Я когда пиздец, он, блядь, дула от концерта, блядь, с этим одуванчиком так крутит. Так, ну-ка пятку подними. Там пацаны, типа, блядь, а я там, типа, блядь, носки там спрятал его. Блядь, здесь. Бля, в рот засунул уже. Бля, в рот засунул. Да не, нихуя. Бля, в рот засунул. Я же. Да, пиздец. Бля, вот это помните? Вот так вот, когда спички, и вот так вот спичечный коробок, вот так 2 спички так держишь. Об этом. Бьешь когда? Да. Бля, все садистские приколы у нас были. Свинец варили. Свинец Свинец варили, да. Она не варила? В песке? Этих аккумуляторов, да? Аккумулятор. Аккумулятордан да алып алып, и она не бар ғой, глейд сияқты, типа, это жейсің. Да. Соны артына, короче, ананы ертіп, короче, сөйтесің, ана неғылсың, и, короче, асыққа құясың болмаса, короче, какой-то бір істейсің. Опасно ғой, негізі, ана бір жеріңе тиіп кетсе кеттің ғой, короче, негізі ше. А паяльник не делали? Вот тоже из глейда. Короче, Да. глейд, презерватив сверху надеваешь, короче, и дырочку делаешь тоненькую, и заполняешь, просто зажигалку даешь, и вот с этого презерватива начинает у тебя паяльник. Ходишь, короче. Прикольно. Ну вот это, с одной стороны, тоже так опасно, потому что... Вот Но мы это нельзя недавно делать. Вспоминали с Айтып кетейік, Нұрсұлтаном, да. ертең істеп жүреді. Вот когда брат вышел же фильм, помните, саморезы были там? Саморез делали. Да. Мы сделали этот саморез на районе с братом. Мы ходили вот этим порохом шмаляли, короче, вот эта хрень. И я сейчас вспоминаю это, бля, это опасно, по идее. Конечно, ты это чё? нереально опасно. И я к чему говорю, потому что правильно говорит наш коллега, то что бля, это не имеет смысла. Если для себя во дворе там что-то, не знаю, но в целом Не, это ну очень все равно опасно. это, даже когда ты делаешь, если ты не знаешь, как это делается, Это очень опасно. да, ты можешь там порезаться, я не знаю, да, там что-то выстрелить, там, не знаю, пугачи делали же тоже, на районах, да, там неге стрелаға баратын кезде там пугач деп жасап аласың ғой, қолдан неше түрлі нәрсе. Опасный нәрсе, да, негізі білмейсің, да, но шеге сіріп кетуі мүмкін, атылып кетуі Бля, мүмкін, а қалтаңда, взрыв-пакет непонятно, помните? Взрыв-пакет делали. Марганцовка, там, туда-сюда, вот так вот. И вот об стенку бьешь, он взрывается. Да. И на рамсе тоже. Бля, помню, коном на один рамс пошли, короче. У нас там на районе пацанчик один. Ну, я по слухам слышал, что его посадили. Но он, конечно, вот он отморозок. Вот фраза «отморозок» я вот тогда понял от него же есть. Вот как-то был случай, тоже вторая история. Давай я про нее расскажу. Мы, короче, он у кого-то часы забрал. Ну, накатал у кого-то щегла часы. Ну, они, конечно, козырные, бля, там. Он, короче, и он, вот это, я же, когда часы забрал, он говорит, который час, пацан? И вот это ходил, понтовался, короче, бля, неделю, вот это, да, поправлял он постоянно, вот это все дела. И, короче, толпа на толпа деремся, короче, пах. Я одного схватил, что-то там, втыкаю его так вот, видишь, и меня вот так вот, руки так заходят меня вот так, и вот так вот цепляет, видишь, ну, он еще борец, вот так вот цепляет меня, и по ребрам жмут, бля, сильно еще, по ребрам жмут, и меня от него отрывают, от этого пацана. Я бах, назад, короче, видишь. Я такой сжимаю, я такой, руки хочу вырвать, и смотрю, часы знакомые, блядь. Это он, блядь. Я такой, долбоёб, это я! И на прогиб захожу в асфальт, видишь. Давай! И вырубился. И потом что они делали? Неделю я вот так вот ходил, говорю, пацаны, хотите прикол? Да. Шако? Я говорю, что, блядь, мне шея не двигается, блядь. Я травмирован, блядь, я даже к врачу не пошел, блядь. И вот так вот ходил, блядь, видишь. И так вот этот, короче, пацан,
Он научился делать эти взрыв-пакеты, короче. Он, короче, вначале маленькие делал, такие маленькие, прикольненькие, короче, в стенку стрелял, в школе, короче, взрывал, там, что происходит, как бомбочки они, короче. И пошла жара, короче. Он начал в размерах увеличивать. Больше, да? Да, начал в размерах, начал туда гвозди добавлять. Что добавлять? Гвозди. А, шашлатный. Да, И там туда-сюда, и мы на один рамс идем. Он в такой же плюс-минус спортивке, вот так вот у него руки в карманах, короче. И в кармане, короче, 2 взрыв-пакета так держит. И он общается, чего хотите? -то? И вот так вот достает с кармана, короче, и в пацана прям кидает. Видишь? Как гамбит, да? Да, он в него прям кидает, он об лоб ударяется, на пол падает, на полу взрывается. А по идее он должен был там взорваться. От самого стука, да, с толчка. И он такой, бас! И он такой, сука, отломай алкартнах. Я говорю, ты дурак, ты же убить же мог нам. И когда вот это увидел- Да, там такие маленькие, он берет так вот эти плоскогубцами гвозди так вот. И они то скрепки кладут, короче, вот эту Скрепки, всю хрень, да. короче, вместо дроби. Дэнс, она Не, ну, а вдруг она он- втыкается там. Я знаю, Да. көзге қадалса Не думал. Просто садить, нужно было сделать больно. А кастеты не мутили вы? Да, мы я не мутил, я купил один раз. Вот, песке ты, короче, песке, делаешь. да, Ну, короче, тоже, кастет замутили. Там такая история была. Кастет только замутили, каждый по кастету, там изоленты обмотали, короче, играемся. Что-то даже щеглам каким-то продавали, и жесть эти кастеты. И я, короче, цепляюсь с одним пацаном с другого района. Что-то я с ним жестко зацепился, и он говорит, все, короче, давай вечером стукнемся. Я все, ухожу. На кастетах будем рубиться. И у кентов спрашиваю, кто он, говорит, а он говорит, типа, КМС по боксу, говорит, он того сломал, жуть мне нагнали, короче. А я же не спортик. Я думаю, бля, сейчас я приду, короче, хапну от него, жесть. Что делать? Пацан говорит, типа, возьми кастет. Ну, похуй, взял, короче, кастет. Кастет взял в карман. Приходим, тут пацаны, мои пацаны, его пацаны, и мы вот так встречаемся. Я говорю, кастет у меня, короче, руки в кармане. Я, похуй, нагло общаюсь. Пообщались. Я чувствую, он съезжает, я же. Он съезжает, говорит, ладно, братан, что-то там, туда-сюда. Зря это все, ладно, давай, короче, по мировой. Мне руку тянет. А у меня кастет. А у меня кастет, а бывает такая херня, короче, он застревает, короче, да. кастет, и не вылазит, прикинь. Долго, Да. И я не могу, короче, вытащить кастет, а он руку держит, типа, я так, заебался, обнял его, блядь. Ну все нормально, брат, развернулся, ушел. Такая хуйня была. Бля, ну я видел один раз кастет в деле, когда пацанчик вот так же держал руки в кармане, куртки вот так вот, общался так вот, бах, чё, хуй во чё, вот так, руку так вытаскивает, в щеку бьет вот так вот сюда, и так щека вот так спустилась. Просто так щека спустилась. Он порвал ему щеку. Не помнишь, вот эти начали появляться люди, которые начали с этим, со стрием, вот эти появились кастеты потом, помнишь? Бля. Вообще, я, короче, вот сейчас слушаю вот рассказы. С чем появились кассеты? Какие? Вот такие, знаешь, со стрием, острые вот эти. С ножичками, Я вообще блядь. сейчас слушаю вот твои истории, наши истории слушаю и думаю... Как мы выжили, да? Как мы выжили, к чему нас готовили. Непонятно. Я вот тогда пацанам говорю, бля, вот эти во дворе раньше, вот когда мы росли, 2000-е года, типа, когда на зону зайдешь, что скажешь. В тюрьме готовили. Ты вообще пацан, не пацан, мужик, ты вообще кто по Правильно, жизни. скорбит. И нас к чему-то плохому готовили, понимаешь? И вот эта романтика, я, по идее, очень счастлив, что ее нету сейчас, вот этой романтики. Это же кайф. Ну, прикинь, сейчас дети растут, у него нету цели, бля, греф собрать, понимаешь, 15 лет, 14 лет. Ну, смотри. Понимаешь, это же хорошо же. Смотри, брат, это хорошо. Я сейчас ничего такого не хочу сказать, это все хорошо. Но знаешь, потерялся такая вот, понятие за базар ответить. В целом понятие. В принципе, понятие это хорошо, на самом деле. Они должны быть присутствовать у пацана. А сейчас беталды кто-то что-то ляпнет, типа, ну что, я так думаю, ну и что сказал, блядь. Ты гонишь, что ли? Это сугубо мое личное мнение. Да. Ну, типа, Нет, есть, конечно, какие-то... какая-то, я считаю, что какая-то, не знаю, знаешь, легкая дедовщина должна присутствовать в любом случае. Потому что сейчас вот все пылинки с детей сдувают. Вообще, брат, ты знаешь, в чем проблема изначально? Почему у нас так получалось? Потому что, когда мы росли, такое время было, родителям приходилось пахать. Пахать, их И не было нас дома. воспитывал двор, Улица. улица. Сейчас, вообще этим воспитанием должен заниматься отец и мать. Чтобы, мы же говорим, чтобы, чтобы ребенок, главное, чтобы не стал, грубо говоря, как мы говорим, лохом каким-то, не стал чертом. Но это, по идее, пахан должен делать. Если так глобально брать. Ну да. Но я понимаю, времена, да, такие. Сейчас, допустим, уже легче многим, да, кто-то там фриланс появился, еще что-то, как-то бизнесом люди занимаются, они могут с семьей, с ребенком время проводить. Тогда у нас это, как сказать, это обстоятельства такие были. И вот почему? Я к тому, что сейчас, по идее, воспитанием именно таким становиться мужчиной, это пахан, и за ним должен заниматься, братья должны заниматься вот такой темой.
Но у нас так получилось, ну, как получилось, короче. Не, ну, Но я этому рад. ты, не, да, я тоже счастлив рад, я был. тоже рад. Я но, счастлив был очень сильно. Что? Шако по-своему тоже прав. Почему? Потому что там есть уважение. Нет, я Там согласен, есть да, субординация. Жесткая. Не то, что так, да, там 2006-2005 года там пацанчик приходит. Брат, можно сфотаться, Дмитрий? Да, Саша, вот это, конечно. Вот это, бля, я говорю, сколько тебе лет, Тим, да? Я всегда задаю этот вопрос. 2006 лет, я говорю, а я 90-го, говорю. Имей 16, уважение. он арамыз 16 лет, бля. И оның өзіне тұрады да, извини, братан, дейді да. Братан. Но в то же время, ман, согласись, после него подходит кто-то, говорит, ассаламу алейкум, ага. С тобой уважительно разговаривает, тоже молодой пацан, его ровесник. Ну, блин, это очень редко. Редко, да? Ну, Это в целом, очень я к чему редко. хотел в виду, Из потому что есть 10 пацаны. максимум 2 только. Я, знаешь, Максимум. вот такая Ну, вот... они же есть, я к тому, что Такая тебе тема, надо, короче, да. хочешь, Ну, чтобы- Во-первых, он хочет немножко себя показать, выпендриться. И, пожалуйста, у меня была такая толпа пацанов подходит. Шакинти, брат, ты, короче, бля, туда-сюда, бля, Айдусь, Алдерчик, нах, ты чё, охуел? Ну, цитирует, ну, ладно, ничего не скажешь. Бах, меня за руку держу, и салам какая-то со мной так, типа, вальяжный, короче, же. За салам тоже можно же предъявить? Бля, мы же за все же предъявляли. Конечно. И он мне вот эту вальяжную руку вот так вот мне дает, я говорю, бах, ловлю, шох на себя тяну, нахуй, же. Говорю, тебе сколько лет вообще? Говорит, я 2003-го. Я прикинь, говорю, 60. Я говорю, 2003, а там сзади пацаны, он первый. Такой, видимо, смелый. Сейчас, он там шакинч боится, сейчас пацаны сфоткаемся, сейчас Вожак, пацаны. Да, идет такой. Я, бух, жух. Он, сколько тебе? Я 2003-го. Я говорю, я 91-го. Говорю, ты что, я тебе на 12 лет? Между нами человек есть, на. На то пошло, говорю, ты что? Человеки. Человеки, блядь. 12 человек. Я говорю, ты немножко, блядь, или у вас что, так, у вас такого нет сейчас? Джо-джо, братан, нет, джо-джо. Джо-джо имеешь, блядь, ты что, завязывай, на районах выросли тоже так вот, ну, на уважение, кейшеринус там, туда-сюда. Или у вас такого нет? Что, баргу, стесишь, да? Да, я говорю, давай попробуем еще раз, нахуй. Руку опускаю, наехал? Говорю, давай попробуем еще раз. Он говорит, братан, ассаламу алейкум, шакинти мисс. Я шакинти. Мы с ним, я мизансцену разыграл с ним. На ходу. Да. Шакинти мисс. Я шакинти. Ага, себе суркует. Давай, суркует. Держи такой, вот нормально, ты можешь же, когда можешь. Все, остальные 9 как шелковые. Братан, ассаламу алейкум, видишь? Вот, видишь. Вот маленький такой урок дал, я не знаю, сработало, нет, пацаны. Красавчики, поняли, посмеялись тоже. Ну и да. В целом такая Жоқ, тема. просто он андай, типа, түсінбейтіндер де бар. И чё? Дейтіндер ше. Ох, бля, ладно, дейсің да, уже конфликтқа бармайсың да, понимаешь? И чё, болса, сонымен онда кете берейік дейсің да, короче. Мне ко мне один раз в Енді меге. онымен енді ерегісіп тұрмайсың ғой, бұл қоңырмен ше, там төбелесіп тұрмайсың ғой, мен там, сен бірдеңе Да, дейтін болсаң. ты не воспитаешь его за 5 Ол, минут. короче, да, ол, короче, одан сайын сені конфликтқа тартады да, понимаешь? Қой дейсің да, сосын, ладно, осымен, ну, типа. Да, ну вот реально вот типа район он какую-то вот субординацию тебе заставлял Да. всегда держать. Ты Уважение. типа мог на воздухе отхватить. Типа я помню один раз братан докопался до меня, когда я ему спросил, как дела, он мне говорит, ты что, мне за лично интересуешься? И все, я попал, короче, Да. я просто как дела. Понимаешь, да, ты за каждый свой базар, ты уже заранее фильтруешь свой базар, ты думаешь, Да, что да. можно сказать, что нельзя, где можно, где нельзя, как себя вести, с кем себя вести, ну как вести, да? Это же, ну по-своему, это же хорошо же. Мне и Лёкина фраза нравится, вот на районе, помнишь, типа, общаешься. Салам алейкум, Манс, Шако, ты какого года будешь? 90, я тоже. Все конфликтно. Все, раньше ровесник, конфликт. Ровесник. Ну да. И ты начинаешь так, держишь его и примеряешь его на себя. Типа, уже қолын қыса баста, еще Да. еще битва мандаса да Да, вообще. да. Салам алейкум деп ше. А что ты сен неғып қысып тұрсың, короче, анау мынау деген Сен сияқты. өзің қысып тұрған. Все, на, салам Всё, алейкум. Алейкум, да. И сол көзінде де жібермей тұрасың да, ана ше көзбен ше. и уходишь Асюлю, на- не асюлю, короче. спиной уходишь так вот, да? Асюлю, не асюлю, да көзбен ше кәдімгідей. Бля, кстати, вот это тоже раньше же так идешь, когда лет 17, условно. Я в этом с Мушки рос, на Смушке уснул где-то, на другой район едешь. Бля, вот это зачем надо было так вот? Да. Вот это же животная тема. По идее, животные, собаки друг на друга смотрят туда. Это вот, что мы пытались доказать, по идее, да? Типа, если ты знаешь, отвернешься, всё, я тебе ты скажу, что съехал. ты отвернулся, как Да, ты да, не очканул, что ли? Да. Я не вот это... И перед пацанами, короче, есть же. Ну, система чистой воды. Утром сегодня утром прям прилетел, автобус забирает, ну, самолета вышли, автобус забирает, короче, сумку поставил, стою в кепке там, в шапке, короче, в капюшоне, короче, стою, и кто-то на меня прям тизлеп қарап тұр да, короче, вот так вот. И что-то не словил его взгляд, короче, сәл бүйттім чуть-чуть, былай қараймын,
А я вижу, короче, тесптердан мені Да, же, да, до да, сих пор же. Ана взгляд, ұстағым утро просто же, шап тұр өзім ауырып тұрмын же. Ладно, деймін де, короче, бүйтіп жан-жағыма қарап, дүк, екеуміз тұрып қаламыз ғой, короче, прикинь. А мы едем далеко, что-то там, самолеттан, пока доедем, что-то далеко, короче, стоим. Где-то секунд 40-50 где-то мы друг на друга вот так смотрим, короче, тесіліп, прикинь. А ол оған дейін қарап тұр да маған почему-то, не знаю, что ему надо. Бүйтіп, до конца тұрып та. Тебе так сказал? Да, ну расстояние, вон где-то, вон где стена, ұзын Между вами люди, да, короче? Люди, много людей. А жақтан еще бүйтіп, тесіліп қарап тұр да вообще. Ты прочитал по губам? Я прочитал. И взгляд отвожу, как будто ничего не видел, короче, здесь. Там Да, ровесник? Нет, мужик. Мужик, да? Мужик. Бүйтіп, жан-жағыма қарадым да. А он до сих пор смотрит. И бір кезде мына алдында аташка тұрғам, что-то вот обзор уже начал закрывать, вот так, как-то двигаться, короче. Бір кезде бүйтіп, жай қарап өттім да, уже басқаша қарап тұрген. Короче, с утра зачем мне комплект, елки-палки? Прикинь, новый вот так вот. Я вот долго отводил, и раз думаю, ну ладно, посмотрю, короче. И все, прикинь, короче, до конца. И она взгляд холодный, да, тоже, понимаешь, ну мужик такой же, ну такой солидный мужик, но взгляд такой холодный, тесительный взгляд. Бүйтіп тұрмыз да. Ух, бля, да, взгляд сразу идти. Да, стрёмно, жестко. Я сейчас вот в этот момент делаю просто, если на меня смотрит, кто-то смотрит, я так смотрю, потом говорю, ассаламу алейкум, брат, знакомый, да? Я в тоже, этот момент я тоже, теряются, кстати. брат, обычно. Я тоже Если не знаком, не, брат, и он, вот такая ситуация. А если он что-то хочет, Не, нет, ну, на. если рядом, да, ну видишь, Да, там да, да. расстояние же, Да, где-то да. метров 7 точно есть. Прикинь, он тебе так говорит, не на. И рукой тебя достал. Нет, еще астмига, мына жерімде ұстаса десең ойлашы, ебать. И вообще, тема гоп-стопа, мне кажется, у каждого была. Я вот сейчас вспоминаю, мы общаемся, такое ощущение, типа, мы вот сами как будто себе сами проблемы создавали и сами их решали постоянно. Ну скучно было жить, интернета не было. Да. Ну вот, типа, вот у нас там, я вот помню, в школе, короче, мы решили постанову залепить, гопнуть телефон. Там типа, пацан был, мы пришли, вытягиваем, типа, выйди во двор пообщаться, он выходит, Кент берет его телефон, пацаны на старте, короче, общается, зима, и тот, типа, Кент выбегает, ну, в маске, достает пневмат, из пневматов в этот, как его, в пуховик стреляет, короче, а он же вообще не слабый, не чухается, он, типа, от пневмата падает, прикинь, падает, тот телефон выхватывает и убегает, короче. И этот пацан, которого мы лохуем, он на нас смотрит, типа, как на долбоебов, типа, вы чё, ебать, я спалил ваши постановы. Звонит братанам, братаны приезжают, он говорит, вы чё, нас за лохов держите, короче. Вот телефон, короче, 2 телефона ставьте. Мы на ровном месте, короче, телефон должны поставить. Ладно, этот вернули, короче, он говорит, сутки, мы не знаем, что делать. Ищем другого, типа, страничку, пацан Арстан, Лёва, короче, Арсений. Мы ему на уши припали. Телефон, короче, забрали, типа, вот через неделю мы тебе отдадим, земля круглая, Азия квадратная, короче, там раскидаемся. Все, короче, забрали телефон и пропали. Что-то через неделю он подходит, на мозги хавает, ну, типа, нахуй иди, короче, мозги не хавай. И я в школе где-то в классе 9, завуч, короче, заходит, стучит, говорит, Нурсултан, выходи. Я выхожу, короче, и в коридоре, прикинь, 10 Нурсултанов, со всех, короче, параллелей. Все стоят Нурсы, короче. Я так в ряд стою, думаю, бля, что за хуйня? И он с паханом вот так выходит, на меня пальцем показывает. На 10 Нурсултанов, мне больше это разъебало. На познание пришел, короче, Нурсултанов, короче. Да, и вот так, короче, я пахану ему телефон поставил. Потом мы через год его поймали снова. Пацана? Да, этого. Снова поймали, короче, опять грузанули, он опять нас сдал. Жизнь ничего не учит, короче. Ну, либо здесь он пиздец сильный черт, либо вы тупые. Сильный черт, как штыган. Капец тупые были. Я вот только что-то говорил, земля круглая, Азия квадратная. Вот у нас же реально поэзия, да, была районовская. Слово за слово, сукно галстуку. А так и быка можно в консервную банку засунуть. Кстати, вот я об этом хотел тоже пообщаться. В Алмате, ты же в Алмате же рос? Конечно. В Алмате росли, и в Алмате кто хорошо разговаривал, тот свое место брал всегда. Вот, типа, знаешь, а что ты вообще? Ты пацанам тут вовремя не поставил, надо решить как-то вот это все дела. И помните, да, когда-то это изменилось?
Когда ауылдан начали приезжать, и он стоит такой, говорит, ты что, не понимаешь, это море? Не нахуй. Все, все ушли в эти понятия. Понял, заметил ты эту тему? Потому что ауылдан пацаны приехали, они русский не знают, они как, типа, что за феня, что за это, что, сука, слышишь слово? Кым, сука, да. Бах, да. А еще После вот ты этого говоришь, так Арс, Арсений, туда-сюда. На районе Погремуха, это же просто песня же. Я помню, на районе у нас пацанчик был Банан. Говорю, почему Банан, блядь? Я его в прошлом, когда я его встретил, блядь, почему? Ну, до сих пор, бля, я его Банан, он говорит, хочешь, бля, Банан не называй? А я по челяне спрашиваю, почему Банан? А он говорит, курил? Он вот так вот курил, вот так вот, вот так вот. После этого банан. Да, вот так вот стоял, курил, и один стажак такой, ебать ты банан, все, прилепилось. И еще банан. Все. У нас этот был, короче, на районе. Братан, гипс у него погонял было. Ну, гипс у всех был, кажется. Один раз руку сломал. Один раз руку сломал. Не, у сам, него, да. короче, такая тема была. Он, короче, что-то с кем-то дрался, и кто-то сзади подошел, руку просунул. Он, короче, сидел, сверху добивал, руку просунул, поднял и воткнул его, короче. Он спиной воткнулся. И когда спиной воткнулся, ему, короче, одели гипс вот так вот, типа на голову, на все тело. И руки вот так вот, И да? просто вот тут, короче, отрезали жесть, типа вот, чтобы лицо было. И он вот такой, короче. И он, короче, типа, говорит, полгода носить. Он 2 недели на хате посидел, короче, задолбался и пошел по району двигаться. И он вот так, говорит, полгода на районе двигался. Говорит, гипс. У нас тоже такой пацан, блядь, Диас Биос. Ты помнишь, на свадьбе был? Ну, Да. Видел его. Он, короче, такой пацан. Духовитый парень, но бывает же просто, от природы генетически он физически слабый очень. И он, бля, когда дерется, все ломает, короче, постоянно. И один раз он подрался и 2 руки сломал. Вот бился, бил, 2 руки сломал. Ну так на районе ходил с 2 гипсами, а он на свай кидал. Братан, почисти, а. Братан, почисти. Ты стоишь, ему на свай так чистишь, рот закидываешь. Потом с гипсом. Свистульки вообще классно, да, были? Столько, да. О, там У каждого целый- свой свист же был. У нас такой был. Короче, ты никогда найти никого не мог. Да, подъезд, бля, возле подъезда на второй этаж. Бля, пиздец. А ты помнишь, что свист? У каждого свой же был? Да, У вас да. какой был? Да? У нас был... Вот так мы делали. Я вот так не умел. Да. Ну, это только достойные так умели. У нас проще было. Вы должны очень близко находиться, чтобы услышать друг друга. А мы же, когда по району, тогда телефонов не было же. Свистнул? Да, Знак свист, был, да, да. и если значит там, значит там. Если Да. Видишь, а ответка есть, Классно туда же. идешь, да. Вот тоже 2-3 пятака, выходишь, в один идешь, там нет, второй, третий. Значит, никто еще в 3 пятаках нет, значит, кто еще не вышел на улицу. Идешь домой, блядь. Это ты про Баганяла начал говорить. Бля, он всегда вспоминаю, мне всегда смешно. У меня друг есть, кореец, Владислав Пак. У него погоняло Байтерекна. И знаешь, в чем прикол? Не просто типа погонял. Он сам подходил, человек здесь был, салам алейкум, Байтерек. Кореец. Байтерек, Хайрат, Байтерек, он Байтерек. А знаешь, почему Байтерек? Он из всех пацанов первый, кто в Астану съездил. Все, погремуха, Байтерек. Это еще брат у меня Сатров говорит, бля, Алматта, бля, Джигтерди, говорит, бля, почему такие нихуево погонял? Я говорю, почему? Ну, типа, Конан, Диего, я же, типа, Чупа, везде, Тальпаш. Мы такие, знаешь, Махау. Да, погоняла, говорит, бля, у вас, говорит, дерзкий в Алмате погонял. Какой у тебя был погремуха? Бля, ондай қатын, маңыз істейтін. Маңыз. Мен де в основном спортта болатын, неудобно дейтін. Неудобный? Я же левша же. А у тебя А ты боксом занимался? дзюдоист? Нет, А, дзюдоист, ага. У меня, видишь, за то, что Илёка назвали вся. Когда у тебя есть уже сокращение какое-то, там уже не додумывается. У меня потом в школе начали, короче, К1, помнишь, я рэпом, когда я читал, у меня был никнейм, я рэпом занимался раньше. Занимался рэпом, пиздец. Да, пиздец. На продленку уже, продленку по рэпу хожу. Рэпом занимался. И этот К1 у меня было погоняло, оно как появилось, короче, в то время я учился в 5-й школе, и у нас внизу был легион, это рукопашный бой. Так получилось, все пацаны занимались. И некоторые пацаны выходили на соревнования по кику, выходили по К1, по вот такой теме. И я в один момент увидел где-то в Ютубе прием из К1, где ты выпрыгиваешь и грудью раскрываешь, и коленом выбиваешь, короче, коленом. Я на груши ходил, что-то бил. Я всегда ходил К1, кричал, короче, К1 и бил. А потом, когда мы в 9-10 классе ходили, вот в 8 класс ходит же, мы вот так разбегались и в спину вот так просто пиняли. Понимаешь, вот прикол издеваешь? К1, бах, и все ходили К1. А потом реально начался конфликт был, мы поехали на Халифат, это Жарокова,
Абая, да, халифат. Халифат приехали туда, зацепились пацанами, там, короче, рамс, типа, 500 человек, ну, там, я, конечно, утрирую, там, 30 из них только дерутся, 6, бля, пиздец. Собрались, и начинается рамс, короче, кипиш. И это получается, я без пары остался, понимаешь? Типа, стою, и Аскарик стоит, ну, а у Аскарика зрение, короче, очень херовое. Он темно, часов 9 вечера, он стоит так с кем-то, и стоит вот так, стоит, короче, пытается драться, а он хорошо дерется, он с кикером стоит, и я разбегаюсь мимо Аскарики, и вот так подпрыгиваю коленом вот сюда, этому пацану, и по привычке говорю, К1, прикинь, К1, бал, тот падает на встречу, все погоняло, К1, К1, потом начали рэп писать, типа, Илёка К1, что-то близким и родным, короче, вот такая тема, да. Вырежьте нахуй. Нурс, ты? У меня тоже, в принципе, не Нурс, было. Нурс. Хотя одно время погонял был Шал. Шал? Нурсултан Шал. Шалкет, тоже вырежьте, пожалуйста. Мне Шако. Мне же имя-то, мое имя-то моего прадеда. И аулда нельзя называть мое имя. Кельнерге, да. И Шәріп имя вот нельзя называть. Там, а Кельнер это бабушки. В тот момент это мой прадед Шәріп. Именно начали называть Шаконя. Шаконя в детстве. Шаконя, домой, идет мама, короче. Я уже там 5 класс, 6, 7 класс, Шаконя. Шаконя не остановился, Шако остался. А так тоже мы рэп читали, Шаконя когда... қала берсем де жаман емес еді негізі. В целом, да? Да? Шаконя, күшті емес, Шаконя. Раньше на районе погоняло же легко получать. Просто у тебя футболка Мальдини, ты Мальдини. Все, моя Мальдини. Погоняла Мальдини. Или футболка Дизель. Да, Дизель так будет. Лотто дейтін футболка. Лотто. Капа, Лотто, да. Мальборо, блин. Это очень смешно. Бля, у нас пацанчик на районе в контру играл, пиздец сильно играл. У него секс-машина была погремуха. Ну, он записывал секс-машина и записывал. И, говорит, бригада, с мамой, с папой, говорит, с базарным говорят, холдат пакет, да, фига. И там пацан говорит, ну, он говорит, тоже говорит, на копах с ними познакомился, играл, говорит, за них играл, там, та-та-та, всех мочил, короче. Выходит, секс-машина, говорит, салам, говорит, пацаны, 3-4 пацана. Мама такая, наверное, нет, там, компьютерный ойын, говорит, ты же секс-машина. Пацаны говорят ему, секс-машина, салам алейкум. Секс-машина. Приятно, да? У нас тоже пацан, короче, в 7 классе учимся. Это вот тот же Биус. А он был ушастый такой всегда, уши большие, у него кличка была Ушан. И на районе думали, не знали, что его Диаз зовут. Они думали, что его зовут Ушан. Они не задумались о том, что типа это из-за ушей. И домой ему звонят, домашний же, Саламат, Ушан да Булама. Ушан, кто такой, блядь? Ушан, говорит, Ушан, говорит, нет, потом наезжает, и Ушан, ты что, другой номер дал? Говорит, что ли, говорит, меня Диаз зовут. В детстве, вот я рос на Таугуле, примерно, знаете, Нижнего фестивального, почему я Каблукова тоже район хорошо знаю. И у нас, получается, мы постоянно делали лук, помните, лук? Делали по щеглям? Да, Из да, дерева, конечно, потом конечно. идешь Да, в этот, где Аях Кимджон делал, там берешь этот капроновую нить, короче, вот это все натягиваешь, берешь солому максимально толстую, натягиваешь, пластилин. И мы что делали? Если вот едешь по фестивальной, помните, по Берегового, на Берегового так переходит, и там был вот это такой заросли, типа лес. И мы в этот лес вот так ложились толпой. И вот автобусы проезжают же, и летом, помните всегда, кондер понятия нет уже, просто водитель едет, у него вот эта дверь открыта полностью. И мы вот так из кустов постоянно шмаляли, короче, водители в окна. Но чаще мы хотели просто, чтобы прилипло. И в один день пацан у нас, Артурик, короче, армянин, выходит, и он, знаешь, что он принес вместо этих солом? Спицы, короче. Говорит, есть спицы разные, короче, для этого. Шампура? Вязания. Для вязания? Да, есть короткие, есть длинные, оказывается. Он эти длинные приносит, говорит, давай. И мы вот так пробуем в деревья, прикинь, втыкается. Давай, в автобусы шмалять. Ну, ебанутые же, тупые же. Логики же нету. Ложимся, и вот начинаем, и вот Артурик ложится, вот так первый. Пух, стреляем, короче, в одну. Бух, стекло, что-то, знаешь, мне разбился. Второй, третий автобус. И вот эта дверь открытая, прикинь, и он туда прям вот этой железкой. Фу, и это туда залетает. И вот этот автобус. Фу, весь полный. Вот прикинь, автобус по берегу такой начинает. Фу. Сначала страх, что, бля, прикинь, он его убил нахрен этой хренью. Потом нормально мужик живой выбегает, все, уже страх, что сейчас пизды получим. И толпой. Он на нас по районе, прикинь, начал. Долго машина стояла, менты приезжали, короче, видимо, что-то случилось в итоге. Я не говорил, что будет веселая история. Чуть грустная. Ну, нападение очень Да, конечно, ты что. Я рогаткой тоже один раз. В ауле же. В ауле ходим, охраняем там, да, там, виноград, много, короче. Ну, там, воробьи прилетают, короче, кушают, да, мы отгоняем, короче, там, вороны, короче. И вечером, короче, вышли, ну, там все выходят же, там, весь аул, короче, бала-шага, то все, короче. Я что-то смотрю там, короче, и братишке говорю, вон там трактор стоит, короче, давай кто попадет, короче. Ну, давай, короче, поспорили там. А там где-то метров там 10, там сестренка, короче, стоит. Я говорю, эй, кетплей деймін, короче, кетплей деймін. А я, короче, стою, целюсь, короче, именно в трактор.
Фук, отпускаю. Ты думал, прикинь, вот такой камень. Прикинь. Дейді. Ё-мой, прикинь, арқасынан қақтып түседі ғой, прикинь, вот такой камень. Жылайды. Мен саған, құра деп айттым ғой мен саған, деп ол ұрысып бересің ғой шеше. Ё-мой, зәрем қылмады. Опасно, не приугадаешь же. Сестренку отпугнул оттуда, больше не приходил в Воробьев. А у тебя старший есть брат? Нет, я старше. Ты старший. Бля, вот у кого старший брат есть, это... У тебя старший это брат. вообще другая жизнь, жена. Это вообще другая жизнь. Сейчас вспоминаю, бля, Сега стоит, там Сега что-то раз. Да откуда-то пахан нашел Сегу. Приходим в Сегу, я счастливый, бля, что Сега у нас дома. Старший братан сидит, Mortal играет. Арсен, нам же Сегу подарили, давай вместе сыграем. Пошел нахуй. И все, мама, меня Сегу не дает играть. Все, иди, дай ему Сегу играть. Все хорошо, 3 минуты Сега, дверь закрылась. И вот так всю жизнь. Но с одной стороны, типа, я тоже рад этому. Потому что не у всех там старших нету. Ты знаешь, некоторые прям избалованные пиздец. Ну да. Допустим, до сих пор мне 30, да, 32 будет, для меня старший братан, ты все равно братан, ебать. Ну да. Типа, до сих пор так сидишь, ешь, что-то рассказываешь, слушаешь. Все равно страх остается. Прям вспомнил одну историю жесткую. 2019 год, жара страшная в Алмате, очень жарко, воскресенье, и мы решили с кентом пойти в бассейн. Ну, покупаться. Очень жарко было. Мы ищем варианты, куда ни звоним, везде все занято. Потому что, ну, в Алмате же, знаешь же, все, жопа. Дозваниваемся какой-то Delight Pool или какой-то, короче, есть на парке Горького. Да. Приехали туда, там толпа, все дела, короче, кишон, с кишоном. Все дела, приходим, и кушать хотели сильно. Я ему говорю, слушай, говорю, давай ты, говорю, покушать закажи пока, я уже нырну тогда. Он говорит, все хорошо, давай. Что будешь? Я говорю, мне бургер возьми, говорю, себе что хочешь. Он говорит, хорошо. Все, я прыгнул, купаюсь, плаваю, короче, я вижу вдалеке, он с официантом общается, что-то заказ ему дает. Все, заказ отдал, подходит в бассейн, меня ищет вот так. Я такой, я вот здесь, он такой, все здесь. Запрыгивает. Вот так ко мне притык подплывает вот так. У него здесь кровь течет. 2 зуба висит, зубов нет, и он говорит, блядь, сука, зубы разъебал. У него 6 зубов ушло, прикинь. Оказывается, он прыгает, а там вот столько. Он оттуда. И он вот так прыгает лбом, а вода это же все равно плотность высокая же, она его, прикинь, давлением вот так челюсть сжимает, вот, бых, и у него просто зубы вылетают. Ой, он говорит, сука, все зубы разъебал. И так ходит, только еще вот так, видишь, бля, вот не видишь зубы, бля, и вот так ищем зубы, его нет, люди купаются, короче, все дела. Я говорю, все, пойдем. Он говорит, пойдем, пойдем, ладно, поднимаемся. Бассейн в крови. Ну, чуть-чуть слегка вот около него. Типа такой, я говорю, пойдем, бля. Подходим к месту, где вот наши шезлонги лежат, и, бля, окрошку принесли с бургером. И он окрошку заказал. Я говорю, бля, ты как будто знал, что у тебя зубов не будет. И, бля, а я кушать хочу, я его заставил, и мы сидим вот так, я бургер ем. Он говорит, поехали, пожалуйста, бля. Я говорю, бля, кушай. Мы с ним в итоге выехали, ему зубы чинить, короче. Помню Таиланд, Че? как я в бассейн прыгал. Таиланд, прилетаем на его днюху. Вот прикинь, только день рождения, я говорю, я день рождения в Таиланде, ну че, го, пацаны, все В вместе. виллу заезжаем. 10 минут на. Какой нахуй 10 3 минут? минуты, 3 ладно. минуты. Этот бассейн прыгает, бомб тебе разъел. Я не проверил полетел? глубину. Много полетел. Вот мы зашли, чемоданы оставили, а у нас такая маленькая вилла и свой бассейн, короче. Я такой, они там, я, говорю, в этой комнате буду жить. Я говорю, да мне посадить, где жить. Я так чемодан кидаю, раскрываю вот так вот догола раздеваюсь, шорты натягиваю, так вот разгоняюсь, а там такой большой такой зал и витражные окна. Открываю их, зал разбег беру, вот так вот, разбегаю. Шу. Пацаны, они вот только зашли в номера с чемоданами вместе, там туда, я, пус, и я такой, вот так вот прыгаю в воду. А ты нос, да, или что-то лоб? Я что-то? нос вот разбил. Вот так вот в воду прыгаю, вот так вот в воду прыгаю, и у меня руки вот так вот дно. Вот так вот, шук, там уже ладошка, бля, локоть, я такой, ебать. Он в воде еще разговаривал. И такой лежу. И просто и в обно так. Стою, кровь так, здесь разбита, короче. Я такой выхожу, вот там что-то там. Я говорю, я подвигаю, самому смешно везде. Эй, Лёг, смотри, нос разбит. Ну что, давайте тогда перейдем к теме тому, что вот пацанская история, Салем, Entertainment, каждый из нас внес свою лепту. 5 лет. 5 лет каналу.
уже 2,5 миллиона подписчиков. Я рассказывал, как вот мы с тобой охренели, когда на первой серии, там же мало было просмотров. И через неделю, помнишь, Шако, ты видел просмотры? Я говорю, что такое? 700 тысяч просмотров. Ема, 800 тысяч, лям. Что, порвали, бля, порвали, что ли? При том, что это был типа нулевой канал. Нулевой канал, нулевой канал. Да, он только Начали разгонялся, раскачиваться. да. Потом Илёка тоже снялся в «Пацанской истории». И помнишь, где ты мента сыграл? 240 часов. 240 часов. Тоже прикольная тема. Ты, кстати, Нурс, один из сценаристов «Щекера». А, да ты что? Да, Придумали Щекера. Первого сезона. Первый, второй сезон писали. Сарс написали. Второй тоже ты? Да. Первый, второй сезон. Я залетал. Такая история была. Да. Ухожу, бля. Ну да, «Пацанская история» вообще прикольный проект, и хотелось бы тебе, в первую очередь, респект тут Да, сказать, потому что Рахмет он тебе, это да. придумал, верил в это, Ну да, и никто в это не верил, пока Нурс этот не Ну, верил. Уже 5 лет, реально 5 лет, и за 5 лет такие результаты, это же вообще супер классно. И наши сериалы очень любят не только в Казахстане, но и на территории СНГ. Давай, а где смотрят? В России очень любят. На русском что-нибудь скажи, знаешь русский? Блин, как это по-русски? Да, ну, наши сериалы прям смотрят, любят. Еще самое прикольное то, что я же не актер. То есть я себя никогда не позиционировал как актер. То есть я просто, КВНчик, там еще скетч, сценарист, основная работа сценарий. И после фильма «Пацанская история» мне, после сериала, до сих пор пишут мне, типа, приходите, кастинг, фильмы, все дела. Я говорю, я не актер. Я не актер, я просто понимаю, что, ну как, сниматься получается, но оказывается, это отдельная работа. То есть я не получаю такого большого кайфа. Вот ты получаешь 100% кайф от съемок, ты получаешь. То есть я себя уютнее чувствую, когда пишемся, мы сидим. Придумаешь, тогда себя уютнее чувствую. Но я говорю, прикольно в том, что, в принципе, после сериала «Пацанская история» вообще, я случайно что-то попал вообще. Я вообще не хотел же изначально, там, из-за Дархана Ахылбекова. То, что это мой близкий друг, он говорит, давай. Я говорю, что я не актер. Пришли, так получилось, короче. И из-за этого на Кинопоиске там написано Ильяс Джапаров актер же теперь. Да. Я угораю, какой актер, говорю, представляешь? Вот, поэтому, что хорошо самое, то, что этот канал дал старт еще другим же проектам. То есть следующие проекты, они уже на готовую площадку выходили, и это кайф. Ну да. Это круто, это классно. И, с одной стороны, хорошо, что этот канал вообще начался с сериала «Пацанская история», потому что это очень близкая, знакомая тема, и она присуща интернету. То есть это прям интернетная история. Если бы это шло где-то по телевидению еще, это бы не так заходило. Соответственно, это, наверное, один из первых проектов, я считаю, казахстанских именно веб, который показал, как можно делать, что можно рассказывать обо всем. Без Как она есть. цензуры. До этого же не было такого. Ну да. Это вот до этого не было, да. Это После этого первый сериал, в началось. котором я когда увидел текст, и там типа, я пошел нахуй. Что, прям говори? Да, говорит. И мы начали. Ну реально же, вот камеры включены, и ты материшься в кадре. Да. Как ты, бля, что, а завтра что? А потом присосались? Нас уже не остановить. На самом деле это мечта, мне кажется, для сценариста, для режиссера, вот именно рассказать такую историю без цензуры, вот как ты хочешь, короче. Да. Потому что вот я помню, еще до «Пацанских историй», вот мы с друзьями, с режиссерами как-то сидели, я им рассказал историю, блин, и вот хотелось бы вот так рассказать историю, и про косяк показать, и вот эту историю, то, что матерятся, и как в жизни, короче, не было этого. Был телек, было кино, а тут, когда вот появился формат Ютуба, веб-сериалов, там можно было творить, ну, все, что угодно. Там же еще характер раскрывается по полной же. Да. Понимаешь? Да. Есть человек, который матерится, есть, который не матерится, есть, который плюется, есть, который вот так сидит, есть, который не так. Видишь, каждый персонаж, да, характер можно открыть полноценно, понимаешь? Прям полноценно. И сол кайф-то. И вот даже взять, допустим, да, «Ментов». Вот вы играли «Ментов», еще где-то играли, и в плане... Ты тоже играл? Да? Ну, я про что говорю? Про то, что по факту же, ну, мы знаем, как дела проходят, там, РУВД где-то и все остальное. Ну, Там да. никто не говорит, добрый вечер, здравствуйте, извольте, да, там все, сука, блядь, нахуй, вот это все. Да. И после того, как началось в веб-сериалах, показывали вот действительно как есть, теперь где-то на телеканале смотреть на полицейского уже не так органично смотрится. Ну, конечно. Ты уже, ну, какой здравствуйте, блядь, ты что, гонишь, что ли? Ну? Типа такого. Вот, и это, с одной стороны, плюс, и как бы, ну, это больше плюс, чем минус. Ну мы так рамки разбили, ворота открыли. Ну, вот именно в «Пацанские истории» вот канал, там, по идее, вот все жиза, да, вот «Пацанские истории», жиза, и все, и жизы было много собрано, «Щекер» тоже все очень жизненно, да. Вот мне кажется, вот на этом все строилось, на жизни. Ну вот давай медленно перейдем к теме «Щекера». Уже вот на экраны выходит полнометражный фильм «Щекер». И мы посмотрели трейлеры. Там очень
я считаю, крутая работа. Вот режиссер Дарха. Он Дарха, очень круто снял. конечно, Не, там, да, там реально, там Четель. щетель. Там щетель, брат. Это реально. Там очень крутой там фильм. Кадры вообще, как снимали. Мы сколько раз смотрели, это бомба просто, блин. Ну что, от вас пару слов зрителям канала и в преддверии От основателей. от основателя пацанской истории. Нет, ты скажи. И- А что мне сказать-то? И в преддверии премьеры фильма «Щекер» пару слов зрителям. Ну и вообще в целом от себя что-нибудь. Что я могу пожелать? Ну, приходите в кино, посмотрите «Щекер», поддержите канал «Пацанские истории», мы будем очень рады. Я думаю, будет супер крутой фильм. Дорогие пацанские историанцы, все, кто подписан на канал «Пацанские истории», спасибо вам большое за поддержку контента. Не из-за того, что вы поддерживаете в целом людей, которые там снимаются, а в целом то, что вы поддерживаете движение кинематографа, веб-сериалов и всего остального, потому что не будет просмотров, не будет пацанов, не будет нас, поэтому огромный вам рахмет за то, что находите время и во всем Ютубе, конкурируя с Билли Айлиш и Дудем, вы выбираете этот контент. Это говорит о том, что хочется смотреть на наше что-то похожее, поэтому всем большой рахмет, счастья, любви, здоровья. Ну что, на этом сегодняшний выпуск подходит к концу. С вами был Шарип Серик, Абдельмансур Сериков, Илья Джафаров, Нусат Жумабеков. Салам алейкум всем. Өзі айтып былықтырып бітшін шығарып. Почему ты вот это выбрал? Бля, да, нормально. Давай заново. Не, вот это что за салам алейкум? Салам алейкум, бля. Движение, он вот это выбрал. Он думает, где-то на Уэмбли гол забил сейчас. Да. Флажку подбегает. Залетит, братан. Все, Залетит, в тренды зайдет он, бля. Ой, бля. Давай заново. Давай запишем дубль концов. Да не, мне кажется, классно же закончил. Да нет. Не, нормально. Нормально, нихуя, в тренд зайдет. В тренд зайдет, оставь. Ну что, с Давайте, вами подожди, вместе. другое придумай, типа, чтобы... Давай. Ну что, у нас в гостях были наши друзья, братья Ильяс Джапаров, Нурсултан Жумабеков, Шарип Серик, Абдельмансур Сериков. Ну что, давайте, пацаны, всем общий салам. Все, давайте, всем рахмет. Мы еще выйдем. И что, бля, Мы еще выйдем, как будто в сезон. Ой, бля. Прыгай,